Сейчас мы вместе с вами приготовим несколько сосисок на нашем роликовом гриле Грайд. Все, что нам нужно сделать, это всего лишь выложить сосиски и подождать несколько минут, пока они у нас пожарятся. Выложить их на вкусную булочку, посыпать укропом и отдать клиенту. Все очень легко и просто. Пока жарятся наши сосиски, я скажу несколько слов о нашем роликовом гриле. Предназначен он для обжарения сосисок, сарделек, мясных и рыбных батончиков, цилиндрической формы или близко к цилиндрической диаметром не менее 18 мм. Принцип действия аппарата заключается в том, что сосиска, положенная между двумя нагревающимися роликами, поджаривается равномерно и со всех сторон, благодаря непрерывному вращению роликов. Каждый ролик нагревается внутри своим теном, трубчатым электронагревателем, что позволяет обеспечить равномерную температуру по всей длине ролика, а также поддерживать нужную температуру на каждом ролике, что существенно расширяет ваши кулинарные возможности. Все корпусные элементы аппарата, включая ролики, изготовлены из пищевой нержавеющей стали, что позволяет использовать его в системе общественного питания. Высокая производительность гриля до 150 сосисок в час. Удобство в работе, а также наглядность приготовления продуктов выгодно отличает данный аппарат от оборудования, применяющегося традиционные способы приготовления сосисок. Как вы видите, прошло всего 5 минут, а наши сосиски уже готовы. То, что нам осталось, это положить их в булочку, добавить майонеза, или кетчупа по желанию немного огурцов и укропа. И у вас получился отличный поддон, который с удовольствием можно съесть.